Когда я в Павловск свой любимый попадала, тенистую тропою шла, меня душевная тревога покидала, и словно молодость меня нашла. Из сумрака деревьев выходила вдруг в мир сказок, в море солнечного света, в заросший травами цветами луг, где солнечным теплом земля согрета. Смотрела в небо. Там лазурь безбрежная, причудливые очертания облаков, и нет забот, и грусти неизбежной. Казалось, ты летать готов. Дворец, скульптуры, краса рукотворная сопутствуют с природной красотой, и чувствуешь ты радость непритворную, что это часть твоей земли родной. Воспет ты в музыке, прославлен ты стихами, мечтают люди в Павловск сказочный попасть. И только хорошеешь ты с годами и сохраняешь свою царственную стать. Я счастлива, что часто там бывала, что наслаждалась Павловска красой. С детьми своими по аллеям я гуляла. Он и сейчас в душе моей со мной. Как наяву березы белоствольные и вековые липы и скамья, где я сижу и вижу, как привольно резвится белок дружная семья. В ротонде музыка волшебная звучала, внимала ей дыхание затая, и от восторга сердце замирало. Не передать, что чувствовала я. О, сколько тайн поверено тебе, когда бродила я с подругой по аллеям. Слова об изменениях в судьбе, и ни о чем теперь я не жалею. Любимый Павловск, благодарна я тебе за то, что много значишь ты в моей судьбе.